Валерій Григорович, добігає кінця лютий, незабаром у нас 1 березня. і Я гадаю, що наш комбінат розпочне працювати на повну силу. чи не так? Ну, ми для того, щоб почати начать работать, выполнили огромные об'єми работ практически по всем основным цехам комбінату. Ми отработали на перспективу. шахтами во время простоя у нас не были остановлены горноподготовительные работы. Это большой плюс для всех шахтеров, кто понимает, о чем идет речь. У нас выполнялись скрешные работы, масса работы по ГОФу, отработали по ШХОВСу с огромным объемом, поэтому мы обязаны запуститься и обязаны в будущее Имеем почву под ногами для того, чтобы будущее смотреть уже с большими перспективами. Мы помним, что остановка нашего комбината была вызвана огромной аварийностью. Мы, в принципе, дорабатывали последний месяц, скажем так, больше на энтузиазме людей по Гофу, по Шховсу больше скажем на личных инициативах и скажем в такой обстановке работать дальше мы просто не могли мы работали на самосъедение поэтому данный тайм-аут так сказать который к сожалению в финансовом плане очень негативно выразился на работниках нашего комбината ну, данный тайм-аут мы провели с пользой. И надеемся на то, и имеем, еще раз подтверждаю, почву для слов, что не допустим больше такой ситуации. И приложили все усилия для того, чтобы с 1 марта запуститься нормально в работу. По, кроме проходческих работ мы выполнили по шахтам комплексы работ по монтажам различным. Это западного участка шахты 9-10, шахта 3-5 эстакада, околоствольный двор, то, что у нас было в планах, и мы в технологии не могли выполнять эту работу. То есть шахты провели это время очень плодотворно для того, чтобы иметь какие-то перспективы. И надеяться на что-то хорошее, не просто лозунгами, а просто по факту, потому что мы имеем. Поэтому ждем первое число на запуск и вперед. По сбагачивальному комплексу ближе детальная, как работа была уже сделана, шла мое господарство Грузинская сбагачивальная фабрика. его возможно, еще, еще что-то залишается на ну перечислять все те виды работ, которые были выполнены, это ну, займет очень много времени и смысла нету. Я э, хотел бы отметить той работе, что произведена на фабрике. Это работу молодого э, начальника Артема Александровича Свиста. Все-таки приезжали мы и смотрели по зачистке, отработали отлично фабрика уже имеет какой-то более человеческий вид, хотя работы еще очень много, осваиваем много техники, все-таки тут тоже управляющая компания, скажем, дала зеленый свет в определенных вопросах, и мы смогли выполнить массу работы. На данный момент перед фабрикой стоит также серьезная задача запуска под 1 марта. Эээ... В запуск необходимо для выполнения мартовского плана 48 900 по производству. Ээ... В работе должны быть 4 промывочные машины. Ээ... И фабрика пока идет в графике, все, все получается. То бишь, чтобы правильно меня поняли, кроме ээ именно подготовки к самому запуску э, монтаж промывочных машин мы наводили еще массу порядка и работники фабрики сумели отработать, как говорится, на несколько фронтов и теперь, скажем, те работы, которые мы оставили именно под запуск, сейчас выполняют, выполняют нормально. Там следовало бы также отметить э, бригады Дронникова Андрея Валерьевича. В принципе, тут львиную долю они потянули на себя. Ну, естественно, и бригады самой фабрики, бригаду Словного. Люди понимают, что от их работы зависит, скажем так, не побоюсь этого слова, благосостояние всего комбината, ну, с вытекающими последствиями. Умножая на 4 члена семьи, да, плюс знакомые, плюс налоги и все прочее, пол практически весь город получается. Люди работают нормально. Большой объем работ по участку Шхоус. На данный момент участок Шхоус прикреплен к, Грушевск, э, к обогатительной фабрике. На данный момент Артем Александрович Свист является руководителем и Шховса. Также была разработана масса мероприятий для того, чтобы мы могли нормально комбинатом запуститься и работать с 1 марта. Об этом думали мы еще в ноябре месяце, как правильно. У нас была организована сухая отгрузка, шламохранилище. Здесь также приняли участие работники и басанского карьера, которые находились в простое. Дело, как говорится, сдвинулось с мертвой точки и на данный момент заготовлен у нас резерв, объем порядка 90, 80, 90 тысяч под сбросы шламов непосредственно под самой фабрикой, что даст возможность у нас работы 33-го земснаряда не замывая его шламами, для увеличения емкости э, непосредственно в самой балке Бабурина. Э, это была основная причина остановки нашего комбината. На данный момент после морозов работает и земснаряд, сейчас увеличена емкость порядка. Э, если при остановке она с хвостиком дотягивалась до 20 тысяч объема, сейчас на 21 число мы уже имеем практически 62 тысячи. И это дает нам большие перспективы. И работаем дальше в этом направлении. Здесь по работе, кроме того, было заменено 580 метров трубопроводов шламового хозяйства. Это, скажем так, тоже огромнейшая работа. Здесь привлекались бригады из Никопольского ферросплавного завода, сварочные наши ребята. Скажем, в тех условиях, в которых находились, выполнили такую работу. Молодцы, других слов нет. Ну, на этом не останавливаемся. Дальше мы готовим трубопроводы, производим их замену. Все это... Проводится под чутким руководством Зленка Романа Ивановича, главного механика. Хотелось бы отметить его работу в этом направлении. Ну и, как э, говорится, сердце шламового хозяйства ⁇ это ОВС, насосное. Произведен там ремонт, на данный момент там уже э, готовы к работе 5 насосов, произведена полная ревизия четырех. Заменен один демонтаж, монтаж, еще один насос. То есть 5 насосов у нас в работе. До этого когда мы останавливались, мы работали на трех в лучший момент имели четыре, в худший два. На данный момент мы имеем 5 насосов на сегодняшний день работниками шламового хозяйства на ОВС под контролем главного энергетика производится замена задвижки восьмисотки. И хотим мы до запуска попробовать прокрутить нитку. То есть шахтеры рудой обеспечат, карьеры рудой обеспечат, фабрика промывочными машинами и технологическими цепями своими обеспечит. И шхоуз чистой водой нас должен обеспечить. Поэтому ждем первое число, належались, нагулялись и к работе надо зарабатывать деньги.